баба, мы снежную бабу слепили вчера. И шляпа у бабы была из ведра, а нос из морковки, а руки из палок. Метла из метлы, а коса из мочалок. Но только домой зашла не двора, чихнула она и сказала: пора. Мчалась с горы ледяной, консервную банку гоняла метлой. Ловила снежина, как бабочек шляп, коса развивала за снежную бабой. Мы снежную бабу искали с утра, ведро мы нашли посредине двора. Метлу для старой беседки, морковку в снегу, а мочалку на ветке. Но одни удивились, вот дела, другие сказали, что вьюга была. Но вскоре про случай печально забыли, и новую снежную бабу слепили. Но только мальчишка один не лепил, прежнюю снежную бабу любил.